Ночной храп долгое время воспринимался как наказание судьбы, тяжелое, но непобедимое. Разумеется, бытовали народные методы лечения храпа, простые и замысловатые, эффективные и не очень. Но проблема оставалась актуальной. Казалось бы, человечество научилось летать в космос, проникло в структуру элементарных частиц, но такая немудреная задача, как вылечить храп у мужчины, осталась нерешенной. Этот парадокс занимает умы медиков по сей день. Но больше всего от храпа страдают даже не сами пациенты, а их близкие, лишенные покоя по ночам. НПП? Можно будить мужчину, просить его перестать храпеть или самостоятельно переворачивать на бок. В большинстве случаев все эти способы не возымеют нужного результата, разве что ненадолго избавят от храпа, но лечить храп мужчине нужно иначе. Начать с выяснения причины храпа у мужчины, чтобы понять, можно ли вылечить храп вообще. Если да, то искать адекватный метод лечения храпа в домашних условиях или амбулаторно. Но чего точно делать не нужно, так это терпеть громкий мужской храп по ночам, потому что последствия этого явления опасны для всех, не исключая ни храпящего, ни домочадцев. Причины храпа. Почему люди храпят? Можно ли вылечить храп? Каждый, кому хоть раз приходилось спать в одной комнате с храпящим человеком, знает, что такое храп. Это вибрирующий, продолжительный или прерывистый раздражающий звук, который сопровождает дыхание спящего человека на вдохе или на выдохе. При этом сам похрапывающий зачастую не слышит собственного храпа, тогда как окружающие страдают от этого рокота, раздающегося на низких частотах и мешающего расслабиться всем вокруг, кроме самого храпящего человека. Контролировать эти звуки он тоже не в состоянии, потому что вызваны они физиологическими причинами, строением мягкого неба и положением небного язычка. Небный язычок, расположенный над основанием языка у человека и других млекопитающих, во время сна расслабляется и касается окружающих тканей, вызывая вибрацию и характерные звуки. Почему это происходит не у всех людей? Существует несколько возможных причин храпа, особенности анатомического строения носоглотки, в частности относительно небольшая нижняя челюсть, а также ее скошенное назад положение. Нарушение дыхания вследствие постоянных, например, искривления носовой перегородки или узкий носовой проход, или временных причин, ринит, травма, увеличенные аденоиды и тому подобное. Причины храпа: воспалительные процессы вследствие текущего заболевания, ОРЗ, ОРВИ, танзелит и т.д. Запись сгенерирована в Яндекс.Клауд. Вредные привычки: курение, употребление алкогольных напитков, а также некоторых лекарственных препаратов, в том числе успокоительных или снотворных. Избыточная масса тела, нарушение работы щитовидной железы и недостаток ее гормонов, гипотиреоз. Кроме того, расслабление неба и храп могут быть вызваны процессами старения организма, естественными и своевременными. Разных людей они могут настигнуть в разном возрасте, в зависимости от остальных описанных выше обстоятельств. Кроме того, храп практически не зависит от половой или расовой принадлежности, храпеть могут мужчины и женщины, молодые и пожилые, даже дети. Но в большинстве случаев приходится лечить храп мужчин. Вред храпа? Чем опасен храп? Можно ли вылечить храп? Вопреки стереотипу, мужской храп во сне вредит не только окружающим. Во-первых, он свидетельствует о снижении тонуса мускулатуры в области носоглотки, что само по себе уже нехорошо, независимо от конкретной причины. Запись сгенерирована в Яндекс.Клауд. Во-вторых, храп может быть связан с другими явными или скрытыми патологиями, а также провоцировать развитие осложнений, повышенная вероятность заболеваний сердечно-сосудистой системы. Из-за затрудненного дыхания и кровообращения. Хроническая усталость, головные боли и неврозы из-за нарушения питания клеток мозга кислородом, гипоксия. Вероятность апноэ, то есть остановки дыхания, из-за задержки вдохов в паузах между всхрапами, длящимися в отдельных случаях до 10 секунд. Именно апноэ является наиболее опасным последствием хронического храпа, вплоть до летального исхода. Хотя малозаметные постепенные деструктивные процессы влияния храпа на нервную систему ничем не лучше. Доказано, что хронический храп медленно, но верно нарушает функции мозга, приводит к рассеянности, сонливости в дневное время, снижению количества и качества серого вещества и неизбежно умственных способностей. Чтобы этого не произошло, постарайтесь вылечить храп как можно скорее. Текст озвучен в Яндекс.Клауд. Как лечить храп у мужчины? Лечение храпа современными методами очевидно, что если вы нашли причину храпа в недостатках своего образа жизни, лишний вес, курение, то придется как можно скорее исправить эти недочеты, похудеть, бросить курить, употреблять алкоголь.
В остальных случаях придется обратиться к терапевту-отоларингологу, а затем, возможно, к другим специалистам, которых они порекомендуют. В процессе лечения храпа вам предложат такие методики и процедуры. СИПАП в действии. СИПАП – самый прогрессивный на сегодняшний день метод терапии для лечения храпа, апноэ и сопутствующих заболеваний. Методика СИПАП заключается в принудительной вентиляции легких искусственно созданным постоянным давлением. Воздух нагнетается компрессором и поступает в организм пациента через специальную трубку с герметичной маской. СИПАП – это регулярная терапия, которая назначается курсами от одного раза до последовательности сеансов на протяжении длительного времени лечения. СИПАП позволяет насытить клетки кислородом, снять усталость, полноценно выспаться и восстановить силы. Ортодонтия и пластическая хирургия в широком диапазоне методов помогает вылечить храп, вызванный особенностями строения челюстей и носоглотки. Челюсти справляют таким образом, чтобы язык не западал назад и не закрывал глотку. Носовую перегородку выправляют для облегчения дыхания. Детям и взрослым удаляют увеличенные миндалины. Приспособление для лечения храпа – это множество разнообразных изобретений для препятствия вибрации мягких тканей, исправления прикуса, поглощения звука храпа, облегчения дыхания и прочь. В зависимости от причины храпа подбираются приспособления, выдвигающие вперед маленькую нижнюю челюсть, расширяющие узкие носовые дыхательные проходы, увеличивающие просвет глотки. Текст озвучен в Яндекс.Клауд. Воздействующие на язык и небо для сохранения тонуса во время сна. Криотерапия или лазерная терапия неба заключается в обработке слизистой оболочки. Лазерный луч или шоковое воздействие низкой температуры повреждают небо в области расположения небного язычка, чтобы спровоцировать процесс заживления. Зажившая ткань становится плотнее и меньше по площади поверхности, расслабление и вибрация уменьшаются или совсем прекращаются. Лекарства от храпа помогают в тех случаях, когда человек храпит из-за нарушений носового дыхания. Это всевозможные капли и спреи для носа, гомеопатические препараты, таблетки от храпа. По сути, их действие основано на простых эффектах: против отека слизистой для облегчения дыхания, для тонуса дыхательной мускулатуры и кровеносных сосудов, создание легкого спазма для уплотнения слизистой носоглотки. Кроме того, лекарства против храпа оказывают увлажняющее воздействие, а также спорный, но распространенный эффект плацебо. Иногда храп лечится при помощи имплантатов в небо, поддерживающих ткань и препятствующих ее провисанию. А новейший метод, обещающий полностью вылечить храп у мужчин и женщин, сейчас находится на стадии тестирования. Если проверка пройдет успешно, то лечить храп можно будет одним уколом в небо, тонизирующим ткани, сдерживающим провисание и вибрацию неба. Текст озвучен в Яндекс.Клауд. Генерация голоса выполнена с помощью Яндекс.Спичкит. Как вылечить храп у мужчины в домашних условиях? Многие хотели бы перестать храпеть, но далеко не все готовы идти к врачу, делать операцию или тратить деньги на лекарства от храпа. Эти люди стремятся вылечить храп средствами народной медицины и одобрительно отзываются о таких методах. Тренировка носоглотки, гимнастика для горла и языка тренирует гладкую мускулатуру, которая, в свою очередь, сдерживает небо от западания и вибрации. Упражнения заключаются в нагрузке на язык, высунуть, втянуть, вращать по кругу, и челюсти двигать вперед-назад, зажимать зубами ложку, и выполняются регулярно, ежедневно утром и вечером. До достижения заметного эффекта. Логопедическое упражнение, точнее тренировка произношения звука «и». Этот звук производится при напряжении носоглотки, то есть нагружает и укрепляет соответствующие ткани. Запись сгенерирована в Яндекс.Клауд. Произносить «и» для лечения храпа нужно с усилием, протяжно, сколько хватит дыхания, в 20-30 приемов ежедневно. Игра на духовых музыкальных инструментах выполняет ту же функцию, нагружает носоглотку и гортань, постепенно тренируя и укрепляя мускулатуру в этой зоне. Лечение храпа травами заключается в приеме отваров или настоев, оказывающих успокаивающее, расслабляющее действие на нервную систему. Подойдет ромашка, мята, мелисса. Если храп связан с затрудненным дыханием, отвары трав или облепиховое масло закапывают в ноздри перед сном. Сон на боку или на животе избавляет от храпа сиюминутно, но не помогает вылечить храп навсегда. Тем не менее, поза действительно влияет на интенсивность проявления храпа, потому что в разных положениях головы небо и небный язычок располагаются по-разному. Лечение храпа дистиллированной водой, вегетарианством и прочие детокс-методы работают только за счет естественного похудения, если храп связан с лишним весом. Это лишний раз подтверждает влияние образа жизни на здоровье, в том числе на качество сна.
Употребление алкоголя снижает тонус мускулатуры, курение вызывает отек мягких тканей носоглотки, все это провоцирует храп. Но даже здоровый образ жизни, к сожалению, не гарантирует излечение от храпа наверняка. Поэтому желаем вам найти истинную причину и перестать храпеть или вылечить храп у близкого человека. Будьте здоровы! Озвучено Яндекс.Спич.Кит. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока!